Всем привет, с вами Саша, и сегодня мы будем Настя. Да, и сегодня мы будем наблюдать за громом. Как вы видите, тут уже как бы накаляет страсти, тут дождь и молния. Ну, как бы уже, вот, видели, какая искра. Это было... Да, короче, как вы видите, с нами типа переговоры, ну, там, типа того. Так, и, короче, как вы видите, мы сами снимаем. Так, вообще круто, короче, это эпично. Страшно немножечко, как бы. И, блин, ну, как бы вам сказать, ладно, так, и вы смотрите, как тут у нас все промокло. Вот. Смотрите, вот, вот, и вот. Это, блин, как бы эпично все. Короче, и как бы смотрите на это все, как бы. Ладно, я выключу яркость для, блин, для просвещения. Оп. Так, и смотрите, как тут очень хорошо, ну, как бы, этот дождь будет идти, короче, потом он успокоится, этот дождь усиливается, и, кстати, идет гром. Для этого, ну, короче, много, короче, дождь, короче, ну, сильно, как бы, блин, лед, ливень, у нас ливень. Это в Якутии 3 августа 2017 года. Ну, короче, тут как бы уже страхово. О, увидели? Так, это очень хорошо. Ну, это как бы хорошее, ну, хорошее типа того, ну, типа того, короче. И как вы видите, все повыключали некоторые свет. А вот прожекторы светятся. Прожекторы как бы. Тут слишком ярко. Тут у меня дома, блин. Ну, я на балконе. Да, уже часик. Тут как-то. Вау! Смотри, Настя! Иди сюда. Смотри. Смотри на камеру мою. Ну что? Светится. А, не, это же капли дождя. Так, ну и тут как бы нормально, ну, короче, вау, увидели эту искру. Тут деревья накладывают, но вы это не видите. А вот вы видите, да, походу, деревья. Вот. Там люди в машинах сидят, боятся выйти, и как бы это очень эпично. Ладно, так. Так, еще раз, ну, еще немножечко посмотрим. Я выключу канал, потому что это очень эпично. Очень реально эпично. И как вы видите, это очень хорошее видео. Всем пока, до свидания, удачи.